Привет, с вами вот Галина. Сегодня я хочу показать вам свое единственное видео. Мы приехали ой, с этой стороны. Что вы там смотрите? Не видите. Куда? Где? Сейчас. Будьте выпрыгнуть. Сейчас выпрыгну. Любим. Нет. Тут. Да, это значит, что я обожаю. И утром. Нет, утром я хочу делать, но это школа купателя. Нет, это и сегодня я открою глаза. Текстик 2015 года. Я родился 5 числа. Точнее 5 марта. Точнее 2 декабря. Сейчас я вам показать. Мне не делать. Прыгать. Смотрите. Еще выше могу. Хотите, покажу. Это я перепрыгну.